еще вот так особо не видно, что метет. Но утром и днем такая метель была. Это просто трэш. Просто трэш. Все замело, все дорожки, все тропинки замело. Я вам там не показала, когда шла. Вообще негде было пройти. Все замело. Это типа вот так вот. Я иду сейчас вот. Динь-динь-динь-динь. Ой, блин, сейчас упаду. Ой. Там все замело. Такие дела у нас. А вы что думали? Север халам-балам, что ли? Нет. Мало того, что у нас снег, еще у нас, смотрите, какой гололед.